Привет, друзья! Мы сегодня ведем наш репортаж из нашего киевского офиса, где мы эмоционально обсуждали все события минувших 2 дней долгожданного саммита, международного саммита компании Rain, который проходил в офисе компании в городе Киеве, и на котором было представлено очень много интересных новинок, новшеств и в маркетинге, и в продукции компании. И под впечатлением этих событий мы хотели бы поделиться с вами некоторыми аспектами, особенно рассказать о своих впечатлениях тем людям, которые не удалось побывать на этом замечательном событии. Пожалуйста. Очень здорово было и очень приятно, что именно с нами, с киевским офисом, с Украиной была Кристина Кук, член научного совета. Из ее уст услышать о новых продукциях, это очень ценно. Те продукты, это тот сюрприз, которого мы ждали с вами несколько месяцев. Вот уже скоро, через 2-3 месяца нам обещали, что 2 новых продукта, замечательных продукта, будут у нас уже, нам уже доступны. Вот такие у нас новости. Приятно было видеть выступление лидеров нашей украинской компании, представительства в Украине. Они рассказали о своих планах, поделились своим опытом. Приятно было видеть количество подключившихся к этому событию. Это была и Малайзия, была Германия, было несколько стран. Приятно было видеть, что люди переживают за этим. Россия тоже была подключена. Было приятно видеть масса впечатлений не только у нас на Украине, но и по многим странам мира. Люди в некоторых странах это даже было 2-3 часа ночи. И все равно, несмотря на это, люди присутствовали на этом форуме. Я считаю, это мое мнение, что такие события нельзя пропускать мимо. Обязательно надо присутствовать на них, чтобы пропитаться духом этих событий, почувствовать действительно, что такое международный бизнес. И как особую гордость хочу подчеркнуть тот факт, что самой многочисленной командой, которая присутствовала на этом саммите, была команда Украины. Даже больше, чем команда Германии, в которой бизнес развивается уже много-много лет. И, друзья, у нас есть некоторые изменения в нашем маркетинге. Мы совсем скоро, я думаю, уже на днях, с вами поделимся о том, какие же они. И вы увидите, что они стали еще круче, еще интереснее для того, чтобы вы гораздо быстрее смогли стартовать и зарабатывать гораздо больше интересные деньги. И самое главное, что вы должны сделать. Уже в июне месяце состоится мегафорум в Украине. Я уверен, что каждый из вас был 3 декабря в Дворце Украина. Там было круто, а в июне будет еще круче. Поэтому каждый из вас должен как минимум купить билет себе, а лучше купить билет себе и своим гостям. Потому что чем больше партнеров вы привезете на этот форум, который состоится в июне, тем большее количество бриллиантов будет в вашей команде, и тем успешнее вы будете. Так что, друзья, если вас не было, не огорчайтесь, все видео доступны вам для просмотра, но запомните, те, кто ходит на мероприятия, те получают лучшие результаты. Поэтому мы ждем вас в июне, следите за новостями, и мы рады, что мы имеем возможность с вами поделиться такими прекрасными новостями. Пока!